Вот. Вот у нас гости теперь живут. Они вот решили к нам прилететь 21 числа. 23 числа они уже свили гнездо. И вот они теперь живут у нас. Они уже снесли 2 яичка. И вот скоро уже будут птенцы. До этого сюда мы решили посадить арбуз. Вот. Потихоньку его поливаем. Правда, немножко иногда бесится, когда поливаем. Но все же это будет как защита им, чтобы яйца никто у них не утащил. Вот будем ждать.